17 травня Красноград радо вітав поціновувачів хіп-хоп культури. Як і інансувалося раніше, в нашому місті відбувся всеукраїнський фестиваль з брейк-дансу Хот Снікерс. Майже 100 учасників, у тому числі команди, які представляли південно-східні регіони України, виявили бажання завітати до Краснограда, щоб взяти участь у цьому захоплюючому шоу. Привітав гостей міський голова Володимир Максим, який прийшов на фестиваль разом зі своїми синами. Славом Володимира Ивановича, а вид хип-хоп культуры ему да уподобы, а тому поддерживать и в подальшему погибни заходы. Очень приятно, что в городе краснограда в проходят такие прекрасные фестивали, где молодежь может показать себя с лучшей стороны, и этот вид танца, который совмещает с собой и спорт, и искусство, очень радует, что это действительно такое движение пришло на территорию Краснограда. И мы еще раз видим, что даже в очень сложные времена можно развиваться, можно добиваться позитивного. И со своей стороны я обещаю, что мы будем это движение обязательно поддерживать. И здесь уже руководителем движения мы планируем на следующий год однозначно, чтобы это было регулярное движение и ежегодное. И наши дети получали все самое лучшее. И опять же говорю, что такой фестиваль в это время, не просто, но главное, что мы за мир, мы за един, единую Украину, и мы это все объединяем и радуемся, что у нас такие прекрасные дети. Я желаю, чтобы мы и политики и взрослые и служащие учились у них и этому, к этому стремились и своими делами подтверждали это. Учасники фестивалю оцінили гостинність красноградської землі та ділові професійні якості організаторів фестивалю. Як розповів один із судей, бібой серж з Харкова, хот снікерс виправдав усі їхні сподівання. Всім доброго часу, суток мене зовут Сергій. Всі мене в танцювальній сфері як Бібой Серж». Я представляю город Харків і такі команди. как HBTC, HBLAST и Tatana Kakryu. Это объединение Харьков и Донецка. Мы находимся в прекрасном городе Красноград, где будет проходить ход, сникерс-фестиваль. Приехало очень много молодых ребят, будут батлы 1 на 1 и 5 на 5. Также приехала Харьков, приехала моя школа, школа All Stars. Вот. У нас в Харькове развивается брейкинг с 1995 -го года. Вже вот, доволі таки основательно. Вот. Я желаю всім ребяткам хорошого позитивного настрою, отримати в першу чергу от від свого танцю. І, вот. звісно, же, побед. Красноград у фестивалі представляв танцювальний колектив Імпульс районного будинку культури. Один із його учасників, бібой Олексій, запевнив, що колектив і він особисто добре підготувалися до танцювальних перегонів. Всем привет! Сегодня в Краснограде проходит фестиваль по брейкдансу. Называется Hot Sneakers. К этому фестивалю мы готовились долго и упорно. И мы будем участвовать в разных номинациях 5 на 5 и 1 на 1. Надеемся на победу. Організатор фестивалю Хот Снікерс і водночас художній керівник танцювального колективу Імпульс Валерій Карпенко вважає, що всі учасники фестивалю отримали масу позитивних вражень від нього і сподівається, в наступному 2015 році організувати ще одне подібне свято у нашому місті. Хотілось би підчеркнути, що в місті Красноград все таки состоявся фестиваль Хот Снікерс даного фестиваля я. как организатор и создатель этого фестиваля, хотел бы подчеркнуть, что Харьков, Полтава и еще несколько областей принимали участие в этом фестивале. Естественно, этот фестиваль как бы еще создан первый раз, но на следующий год, я думаю, еще будет больше, более он насыщенный, будет больше участников. На этот фестиваль приехала более 70 человек. участвующих были зрители, смотрели, всем понравилось. Также хотелось бы подчеркнуть, что этот фестиваль бы состоялся, но не с таким не с таким бы масштабом, если бы не было в нем спонсоров. Это Пау промень Евгений, Евгений Андреевич Третьяков, директор. Кафе ⁇ Пицца ⁇ Кафе ⁇ Парк ⁇ УБМР, информационный спонсор ТРК ⁇ Центр ⁇ Что касается Краснограда, именно школы ⁇ Импульс ⁇ они тоже дошли до полуфинала, показали себя на высшем уровне, судьи оценили. Судьи, естественно, профессионалы, у них свои школы, свой уровень. Я надеюсь, на следующий год мы займем первое место. И в следующем году будет еще больше, больше насыщенная программа, будет больше номинаций, на которые съедутся также вся Украина. И мы покажем себя на уровне нежели в этом году но и в этом году тем не менее мы показали себя очень даже хорошо до встречи в следующем году на нашем фестивале хот-сникерс который пройдет в городе красноград